Доброе утро, господа. Ван Венг проснулся 6:30 утра. И вот смотрите, что происходит над моим домом. Летают шары. Второй шарик летит. Опа-на. Третий шарик летит. Парапланы гудят. Передают привет мальчишу. Ветер, смотрите, какой сильный. Внизу нету такого ветра. Сносит его как с какой скоростью. Да, вот такая красота. Тут у меня небольшой срачентус творческий. Ой, рассвет. А вот этот шарик, смотрите, стоит практически на месте. Прикол, да? То есть потоки воздуха разные. А вот этот шар. А тот ниже, смотрите, куда улетел уже. В сторону гор. В ту степь.